Кількість жертв достаменно невідома. Кількість полонених близько 80 тисяч осіб. Характер події нехтування втратами. Докази, документи. 4 липня 1942 року Радінформбюро повідомило. По приказу верховного командування Красної Армії, 3 іюля, советські війська оставили город Севастополь. Насправді це не відповідає дійсності. Війська не залишали Севастополь, це їх залишили там. Жодного наказу про організований відступ не було, і за різними підрахунками, до ста тисяч осіб і ще два тижні тримали останній рубіж оборони Херсонецький півострів, і вони не знали, що евакуації не буде. Ворожа авиация здесь нальоти ще еще 7-10 У среднем летаки Люфтвафы проводили 600 боевых вылетов на день. А к одному я подползла, говорю ему, давайте я вам помогу перебраться в безопасное место. Он на меня посмотрел так. Ха? Где же ты тут нашла такое место? Нет, говорит, видишь, у меня патроны есть, гранаты есть. И я никуда с этого места не уйду. Вот такие были. Он не один такой был. При этом гарматы радянской противоповетственной обороны молчали. Боеприпасы закончились. Вообще ничего не было. Стреляли просто так, из пистолета или из карабина, если осталось. Когда был очередной наряд, живые укрывались трупами. Им нужно было как-то каким-то образом укрыться. Многие уходили под скалы, многие бросались в воду. Но в 10 метрах от берега моря плавали двойной слой трупов, которые уже к этому времени набухли, разложились. И был такой неимоверный запах, что дышать было просто невозможно. залышалась без боеприпасев, харчив, ликив та воды. Начали пить морскую воду. Морская вода, выпивая через каждые два часа сильная рвота. И эти заражения на кишки вылазят. Кто знает, что такое пить морскую воду это ужас. Некоторые пробовали морскую воду разбавлять сахаром. Более-менее можно было пить, но был сильный понос. А что было есть? Пили кровь. Есть очевидцы, которые мне рассказывали. Да, они спускали, пили кровь. Пили мочу. Ведь ни подвоза, никакого материально-технического обеспечения последние, по крайней мере, 10 дней обороны Севастополя просто не было. Среди 100 тысяч солдат и матросов было 22 тысячи пораненных. И вот в этом кромашном аде Люди жили сутки, двое, трое. А что есть? Когда конину съели, что начали есть? Мне э, подполковник Воракута, с которым я служил в ракетной бате, рассказывал, что брали, отрезали ляшки жарили их на кострах и ели. Ну, убитых. Поэтому я не буду рассказывать остальные такие достаточно скажем так, подробности всего, что там происходило. Это можно себе лишь только лишь представить. Это просто был ад. И этот ад длился ни сутки, ни двое, ни трое. идешь как бы по этим скалам, а приходилось спускаться и переступать через эти тропы. Но там были и, и женские трупы и детские трупы Это не трупы тех, кто погиб вот во время боя. Те туда никак еще не могли попасть. Ну так люди же там говорят, эти Понимают, это где-то такое потопили, наверное, транспорт с эвакуированными. Точна кількість загиблих після офіційної здачі міста невідома. Як і загальна кількість жертв облоги Севастополя. Формулювання, яке використовують експерти, не підлягає підрахунку. Кожні 30 секунд вмирав ранений. Вже що німці навіть не збрасували бомби. Они просто смотрели, как масса войск, вот знаете, как показывают на карте, так вот ссыпается все, как не постепенно, постепенно, все ближе, все ближе э, идут э, к Херсонесу. И уже было понятно, что день-два, и вся эта масса будет захвачена в плен. Те, еще остались живыми, ховалися у невеликих ротах на берегу моря й битву. и продолжали вот, битву самое страшное началось в период с 5 по 13 июля. Я считаю, что последний очаг сопротивления был все-таки не 12 июля 1942 года, а 13 -го, когда последние защитники и пограничники из полка Рубцова последними были уничтожены в районе Голубых Бухт. Они начали бросать гранаты, подошли к обрыву, к берегу, к самому берегу и сверху начали кричать ⁇ Рус сдавайся ⁇ Но никто не пошел сдаваться. Я, например, не видела, чтобы кто-нибудь пошел сдаваться. Никто не пошел сдаваться. Когда немцы стали бросать оттуда, оттуда, кричать с автоматами, рукава закатами. Я посмотрела. Мне не было страшно, у меня какая-то, вот понимаете, вот ну, годливость. Не страх, а годливость. Вот такое фу, что-то противное такое сверху смотрит. Я и кричит. Михайлі, попросила, щоб он мене застріли. А он говорит, успеешь. Деякі приміщення 35-ї батареї вціліли після вибуху і навіть були освітлені. Бійці, що залишились усередині, продовжували оборонятись. Ну, а потім да, один засипали. значить, відсюди туди, туди а відтуда... Немцы взрывали, ему засыпало глаза. А я вспомнила, когда я была маленькая, мы играли в песочки, и мне засыпали глаза, дети. Так мама мне э, языком вылезала песок из глаза. все-таки это можно. И он потом благодарил, говорит, ой, спасибо тебе, я жду думал, что я совсем ослеп. И еще тижден все спроби немцев прорваться в батарею заканчивались неудачей. Пока еще можно было передвигаться, пока еще можно было каким-то образом выживать, не имея ни боеприпасов, не имея ні води, ні продовольства, эти люди держались. Згідно спогадів, останні захисники Севастополя, по приспеку й задуху, воювали у протигазах з єдиної причини через неймовірно сильний трупний запах. 9 липня німці з моря висадили десант і пустили в підземну цитадель отруйний газ. Після цього залили її займистою сумішю і підпалили. Тим, що вціліли, довелося вийти. Ну, а тут встречают, фотографируют, они любили фотографировать. Как же вышли наконец. 17 липня німці остаточно заволоділи Херсонеським півостровом. У полоні опинилося 78 тисяч людей. Третій штурм Севастополя для гітлерівців не був звичайною армійською операцією. Вони стягнули під місто незліченні війська, в тому числі 80% усієї так званої надважкої артилерії німецької армії. Лише за три дні битви за Севастополь, з 2 до 5 липня, німецька артилерія випустила по позиціях радянських військ майже 2 мільйони снарядів. Вогонь був такий інтенсивний, що понад дві тисячі стволів німецьких гармат перетворились на металобрухт. У результаті Німеччина втратила майже всю надважку артилерію, а також використала 90% боєприпасів до неї. Але головне, що сталося під Севастополем і вплинуло на весь подальший наступ німців на півдні 1942 року, це катастрофічні витрати авіабомб. До 20 червня німці витратили майже весь свій запас. Шторм мог бы взагалі захлинутися, если бы гитлеровцам не удалось захватить в Керчи радянские авиабомбы. Комиссары, коммунисты, командиры, юды, встать! Никто не встает, все сидят. Он еще повторил. Никто не встает. Он начал ругаться, начал стрелять, еще раз повторил. Поднялся один, второй, третий, и поднялись все. разве это я забуду? я еще так сижу и думаю, ну ничего подобного, все равно вам нас не победить. Героем этой битвы стали самые утекачи. Адмирал Октябрьский и генерал армии Петров после войны они отримали звание Героев Радянского Союза. Это было, происходило в 60-е годы. Когда приближалась 20-я годовщина победы в Великой Отечественной войне, нужно было отмечать героев, нужно было поднимать. А кого герои? Кого? Ведь тогда о многих тех, кто на самом деле были герои, не говорили. Они их просто умалчивали. Просто как бы вроде бы их и не было. Поэтому тогда выдвигали, естественно, вот этих людей, которые и стали героями. Но последний абзац поведомления РАД «Информбюро» від 4 липня 42-го звучав так. «Слава о главных организаторах героической обороны Севастополя вице-адмирале Октябрьском генерал-майоре Петрове войдет в историю Отечественной войны против немецко-фашистских мерзавцев как одна из самых блестящих страниц. На тех захисників Севастополя, Севастополе, которые выжили в немецком полоні, после войны чекала геть инша доля. Майже все они потрапили в таборы». 90% из них попали в наши лагеря. 90% по 2, 3, 4, 5 лет отсидели в наших лагерях. Это чье предательство? Это чья вина? Были, что дня, и сникли. Ну, а спасти, что такого лиха невозможно было. И это же не одна машина, это целое кладовище было что они есть, если их никто не уничтожил, эти документы, их никто никогда не покажет историю. Никто про это никого не писал и не говорил. Это страшный злочин.